Как вы считаете, это правильно, например, если какая-то из сторон ставит условия, типа, либо ты принимаешь, ну, там, предположим, обращаешься вот в определенную религию, либо никаких вообще дальнейших? Об этом лучше договариваться на берегу. Мгм. То есть до того, как вы вступили в семейные отношения, вы заключили брак, даже светский брак, поскольку мы считаем, что светский брак он не является греховным, то есть он государством Мгм. как бы узаконен, просто не освящен церковью, то вы должны до этого момента тоже понять, сможете ли вы существовать вместе. Мгм. Мгм. Если это как-то совершенно спокойно принимается обоими сторонами, то такой брак имеет право на жизнь. Мгм. Потому что и апостол Павел говорит, что неверующие мужья, они освящаются через верующих жен, а неверующие жены освящаются через верующих мужей. Мгм. То есть, пожалуйста, если совершенно спокойно вы живете, и, допустим, кто-то в семье там совершает намаз, а вы посещаете храм, и это спокойно не вызывает никаких конфликтов, то такой брак имеет право на существование.